Є два види судової юрисдикції. Це судова юрисдикція ГААГІ, там міжнародного кримінального суду, ЄСПЧ, тобто суд прав людини європейський. і є міжнародні ребежі, які мають консенсусну природу. Тобто тільки за згодою двох сторін не може відбутися, або це має бути передбачено. В договоре, который подписывается сторонами на начатка, да. это может быть узгоджено потом, когда стороны договариваются про вырешение этих споров. У нас есть две стратегии, как бы юридических, да, то есть это сильный инструмент сегодняшнего права, поскольку э, юридическая изоляция России гораздо более опасна, чем политическая. Это невозможно совершать ни одной сделки никому за пределами России, в случае если будет вынесено множество э, таких решений разными судами. Следовательно, у Украины есть стратегия подать некий один крупный иск против России или обратиться в Гарский международный суд, то есть трибунал, или создать трибунал при организации объединенных наций. Это возможно. Он был создан по Боснии и Герцеговине в свое время. И таким образом добиться единого крупного решения, по сути дела, положительное решение поставить Россию на колени.